Так, вторая душевая у нас. Рисунок девчонки в офисе подбирали, старались так, чтобы какие-то переходы были. Здесь вот ребята сейчас выкладывают, смотрите, вот эта плитка одна получается, рисунок отсюда переходит вот в эту плиточку еще, не закреплена, видите. Здесь сейчас полочку начнут делать, здесь тоже одна получается плитка, и рисунок, видите, уходит сюда. Стараются, все делают четко, классно, швы минимальные. Красота вот такая вот у нас неописуемая.